Всем привет! Решила для вас записать такое коротенькое, думаю, видео, потому что на долгое времени нет. Это подарочный храповский. Взяла, чем удобно похрустеть. Кстати, вкусненький. Когда полный рот набиваешь, жевать достаточно тяжело. Полвидео жую. Вот такой вот ролик получился. Всем удачных выходных. Всех целую, люблю. Надеюсь, скоро запишу для вас длинное видео. Люблю, целую.